Друзья, на канале сервисного центра сантехники Silverwave. Прежде чем приступить к просмотру видео, я бы хотел пояснить вам, почему стоит подписаться на наш канал прямо сейчас. Дело в том, что 90% того контента, который мы делаем для вас, вы больше нигде не встретите. Наша цель – это создание канала, на котором любой пользователь сантехники сможет найти ответ на любой вопрос. Будь это поломка сантехнического оборудования, самостоятельная замена деталей, регулировка механизмов унитазов и инсталляций и прочие вопросы, возникающие в обычной жизни пользователя. И не обязательно следить за каждым нашим видео, а всего лишь время от времени, по мере необходимости, заходить на наш канал. Мастера, в свою очередь, смогут стать профессионалами, если будут регулярно следить за свежими видеороликами на нашем канале, так как весь наш опыт мы получаем на закрытых обучениях сервисных специалистов, который впоследствии оттачивается на практике. Надеюсь, что убедил вас. Подписывайся и вперед к просмотру. Сегодня мы рассмотрим дефект, который называется тугой ход регулирующей ручки смесителя. Разберем причины его появления и научимся делать диагностику для выявления неисправности. Первым делом всегда необходимо учитывать сроки эксплуатации и качество воды. Это даст нам максимально объективную картинку и понимание происходящего. Первичный осмотр внешнего вида и наличие засорений в аэраторе могут о многом нам рассказать. Тугой ход говорит нам о том, что керамические пластины, которые находятся внутри картриджа, не скользят по отношению друг к другу. Первая и самая распространенная причина – это банальное отсутствие этой смазки. Если изделие новое, то скрипт свидетельствует именно о первой причине. Если смеситель в эксплуатации более года, а качество воды, мягко говоря, так себе, о чем свидетельствует наличие многочисленных известковых отложений на изделии, это говорит об образовании налета на керамических пластинах во внутренних полостях картриджа. Третья причина, которая встречается достаточно часто и может проявляться как в новом, так и в смесителе, который уже используется некоторое время, это попадание инородных тел в изделие, и чаще всего это происходит в момент монтажа, когда мастер не проливает остатки воды из труб до момента установки и при первом запуске не выкручивает аэратор. Как правило, при вскрытии такого смесителя чаще всего мы обнаруживаем штукатурный раствор. Вы можете посмотреть на это своими глазами в одном из наших видео. Также засор может попадать в момент отключения горячей воды, так как после ее запуска в водопроводе находится очень много ржавчины. В нашем случае второй вариант дефекта, поэтому мы произведем чистку и смазку картриджа, которая решит проблему всего лишь на некоторое время. И многое будет зависеть от качества смазки, которую мы используем. Почему временно, спросите вы? Потому что при попадании засорения в картридж царапается зеркальная поверхность керамических пластин, которая отвечает за плавное скольжение и корректную работу картриджа. Откручиваем шестигранником фиксирующую ручку винт. Снимаем ручку. При сильных известковых образованиях для снятия ручки необходимо хорошенько постучать ее. Я обычно делаю это резиновой ручкой своей отвертки. Дальше откручиваем гайку, которая прижимает картридж к корпусу смесителя. Иногда, как в нашем случае, встречаются нестандартные гайки, для демонтажа которых потребуется специнструмент. Извлекаем картридж, а затем хорошенько замачиваем его в 9% уксусе на 10-20 минут. После этого извлекаем керамические пластины и при помощи мягкой щеточки удаляем налет, который, вероятнее всего, не будет виден невооруженным глазом. Разборку картриджа делайте предельно аккуратно, чтобы не повредить крепление. Наносим смазку, собираем в обратной последовательности и проверяем результат.
Надеюсь, это видео было для вас полезно и вы досмотрели его до конца. Если так, то не забудьте поставить лайк. Ну а если появились вопросы, то мы будем рады ответить вам на них в комментариях. С вами был Юрий и сервисный центр сантехники Silverwave.